показать гуманный способ разведения костра в зимний период. После такого способа не остается кострища такого. Вот упавшее дерево. Внутри тут дыра. Как бы выгнила. Вот я сюда натолкал всяких веток. Надеюсь, загорится. Тяга есть. Вот. Тут в основном я попилил. Бензопилу использовал. У нас же все-таки не выживание в экстремальных условиях. Напилил дуб упавший. Или ясень, что-то такое крепкое. Вот. И все это сейчас как печечка будет работать. Шипит. Потихоньку разгорается. Вот сейчас я накалю этих чурочек. И все. Тишина. И... О, тяга видно. Потихонечку идет. Так. Сейчас же. Кстати, сюда можно спокойно ставить чайник прямо наверх, пока она не выгорела. Это как такая индейская свеча получается. Костер. Вот тут получается поддувало у нас. Вот воздух туда идет. Отлично. Снизу поддувало, вот оно. Прямо видно, вот, видите, дым туда затягивает, а здесь выходит. Отлично. Вот сейчас задастся углитом, будет все отлично. Вот такой, я думаю, способ нормальный. Не надо ничего тут. Все внутри сухо, все загорелось. Кора вот использовалась вот с такого сухого дерева, береза. Вот. Запросто отдирается. Только содрать тут древесину. Старый будет кора. Вот такой вот костерок. Такой вот пенек. Волшебный пенек. Если найдете такое, не упускайте возможности. Вот. Видно, что оттуда затягивает. А здесь костер. Все сухо. Ну, правда, больше это для готовки получился костер, так как тепло, оно в стороны не распространяется, только вверх. Ну, пока не холодно, ноги чуть подзамерзли. Пока пилил все это дело. Ну, тут можно сделать, отколоть кусочек, и будет сюда тепло. Я так и сделал. Все. До новых встреч. Вот такой зимний предрождественский день. Завтра Рождество. Всего хорошего. До новых встреч.